Показываю дачу после дождя, а вчера вообще был град. Цветы выжили. Это радует. Вот лежала вот такая вот пластиковая крышка. Ее давно пора было выкинуть. Целая была. Вот градины как капали вообще. Пробили насквозь. Вот герань. Листья, видите, побитые. Ну ничего страшного, новые отрастут. Не все побитые. Вон даже цветочки уже распустились герани. И совсем они не побитые. Массаж такой. Воды полные ведра и тазы. Все набралось. Такой дельфиниум красивый расцвел. Ну вот этот немножко повалился. Ну, все равно хорош. Гайлардия такая красивенькая. Ей массаж градом понравился. Седум прекрасно себя чувствует. Все благоухает. Это я еще до огурцов не дошла и до капусты. Очень интересно помидорки посмотреть. Такой лучок у меня красивый. Живописно, правда? Шнитки называется. Сегодня только узнала. А птички-то как поют, заливаются. Яблочки висят, ничего им не сделалось. Вот наливаются яблочки. Растут. Вот бедный огурчик. Ну хорошо, у него один бачок был накрыт укрывным. Я его приучала к свету. Лучше бы не открывала. Бедные листики у него подырявились. Огурчик тут висел. Наверное, отвалился огурчик. Жалко. Ну, ничего, отрастет. Вот еще один огурчик. Весь в дырочку. И вот еще 3 огурчика у меня тут. Хорошо, что я сверху положила травку. Она, видимо, и спасла. Все живые. Вот у меня еще огурчики. Были же закрыты. Нет, ведь открыла же я их. Ну ничего, растут. В дырочку только листики. Как красиво. Закат. Вот в теплице огурчиком хорошо. Вот такие же на улице все были у меня. Это тоже красавчик. Вот еще огурчик. И вот еще огурчики были под ящиками, но тоже пострадали малеха. Побитые. Ранетки все на месте, зреют. Ну, практически ничего не валяется, не так уж много. Нам хватит ранеток. горох. Немножко
свалился, надо будет завтра его привязать. Помидорки у меня пока еще спрятаны вот в таких вот штучках. Им хорошо. Цветут. Ромашечки. Нас Андрей песенки поет. Это лук цветет. Кому семена лука надо? Ну и больше всего переживала за вот этот вот высокий помидор. У меня один сам взошел. И вот зимой еще взошел. Самый первый. И смотрите, град мимо него прошел. Вот даже не коснулся. Вообще красота. Весь цветет. Скоро будут помидорки. А, вот уже даже есть помидорка первая. Круто. У нас будут помидорки. Хорошо на даче летом. А также осенью и весной. Пиончики почти все целые. Вот один я нашла. Жалко, обломался. Крупные такие красивые эти пионы. Мотылечек распустился первый. Капуста немножко совсем пострадала. Вот луку не понравился град, стоит дырявый. Так его надо убирать обязательно. Дырявый. Я двухъярусный. Раз у него уже наросли вот эти вот штучки, а остальное все можно просто срезать, а эти заново посадить. Это двухъярусный лук.